Перш за все, я хочу вам сказати, що це чудові були прем'єри, бо вони нічого не коштували місту, бо місто нічого на це не дає. Только сподіваюся на то, що поле ошибся. Не і я хочу зараз так не поповнитися тим, хто пішов і не зіграв, і не дожив, і не долюбив, і не, не доцілував, і не досердився, кого життя було хорошим. І тим, хто продовжує жити і має можливість працювати і людям розказувати. Папа работал в охране Хрущева. Нас даже познакомили. Хрущеву приятно удивил, какая у черного майора хорошенькая девочка. Мне было семь лет. А для меня он был просто каким-то дядькой. Рыхлым и Не прекращающийся ор, запах говяжьего бульона и ужас моего детства хлопы. В это же время, спасая, спасая от голода, папа привез там красную бабушку, я вам скажу, мамину мать и мамину сестру с дочкой Светочкой, у которой была золотуха и косоглазие. Девочка крошечная, в пеленках, а из опухоли на на голове казалось, что у нее и дед. И все это на мою маму. Тогда я поняла, что есть кто-то один всегда, берущий на себя проблемы многих людей и тянет. Мама никогда не жаловалась, но я видела, чего это ей стоит, с пороком сердца и горько по-взрослому горевала. Дверь в их комнату была открыта, шли люди, и не подходя к покойнику, тихо рассаживались вдоль стен. А как же последнее целование? Где добрые слова? Думала я. Кто-то же должен. Мне было 10 лет. Я не знала, что по еврейскому обычаю не касаются покойника, прощаясь. Что-то толкнуло меня к ней, я поцеловала ее в лоб и перекрестила. Наверное, уже тогда у меня была тяга театральности. Все удивленно смотрели на меня. А Клара, а Клара нежно обняла меня за плечи, вывела в коридор и крепко прижала к себе. Для меня ведь она была плохой, а плакала горько-горько, как хорошая женщина.